Начало весны — это не только солнце, цветы и тепло, но и также старт сезона аллергии. И пока одни радуются хорошей погоде, другие чихают и ищут способы облегчить свое состояние. В связи с этим мы подготовили ответы на наиболее распространенные вопросы о сезонной аллергии. На какие аллергены сейчас реагируют казахстанцы? На весну и начало лета у нас приходится цветение деревьев. В частности, наиболее распространенным является аллерген пыльцы березы. Что обычно самостоятельно используют люди для лечения сезонной аллергии? Обычно пациенты используют антигистаминные препараты, также сосудосуживающие капли, гормональные спреи. В целом, да, эти три ряда препаратов, которые используют пациенты самостоятельно. Помогают ли антигистаминные препараты? Да, антигистаминные препараты помогают, но они помогают лишь облегчить симптомы аллергии и не влияют на причину возникновения аллергической реакции. Как долго можно использовать сосудосуживающие капли в нос? Сосудосуживающие капли можно использовать не более 3-5 дней. В противном случае они способны вызвать привыкание. Действительно ли гормональные спреи для носа настолько страшны? Гормональные спреи для носа вообще не страшны, так как они содержат в себе микродозы гормона, которые влияют непосредственно в месте их использования. То есть использование таких препаратов не влияет на организм в целом и не имеет каких-то побочных эффектов, связанных с системным влиянием. К каким последствиям или осложнениям может привести нелеченная сезонная аллергия? Нелеченная аллергия, которая затрагивает непосредственно органы дыхания, может привести к развитию в дальнейшем бронхиальной астмы. Так как это единый орган, в связи с этим необходимо вовремя проходить обследование и, соответственно, принимать определенные меры по лечению сезонной аллергии. Какие анализы необходимо сдать пациентам с сезонной аллергией? Для того, чтобы точно определить, на какой именно аллерген из сезонных есть реакция, необходимо сдать специфические иммуноглобулины Е к определенным аллергенам. В нашем случае это к аллергенам березы, тополя и основных деревьев. Да? Также по мере продвижения сезона у нас активными становятся в середине лета тимофеевка, луговые, то есть травы, да, злаковые травы. И дальше с августа до наступления первых холодов у нас активны сорные травы. Это полынь, амброзия, солянка, лебеда, марь. То есть это основные сорные травы. Можно ли вылечить сезонную аллергию? Да, сезонная аллергия поддается лечению при помощи ОСИ-терапии. Это аллерген-специфическая иммунотерапия, которая подразумевает постепенное введение препаратов на основе аллергена, на которые есть реакция, для того, чтобы сформировать устойчивость к воздействию этого аллергена во внешней среде. Такая терапия занимает в среднем от 3 до 5 лет и в большинстве случаев помогает либо уменьшить значительно симптомы аллергии и уменьшить использование препаратов, в том числе антигистаминных, топических гормональных средств, либо избавиться от аллергии вовсе. Если вы подозреваете у себя сезонную аллергию, не затягивайте с диагностикой и лечением. В описании к этому видео вы найдете ссылки на необходимые анализы для диагностики сезонной аллергии, а также ссылку на наш телеграм-канал «Стоп аллергия», где вы также найдете много полезной информации об аллергии. Будьте здоровы!